Всех приветствую на своем канале. Сегодня свой обзор я хочу посвятить полицейскому автомобилю Renault Alpine A310 Жандармерия французской компании Norif в масштабе 1 к 43. Эта модель входила в серию пластиковых автомобилей, которые выпускались наряду с металлическими. Изучая каталоги с продукцией от Norif, я проследил, что первое упоминание в них про Renault Alpine A310 можно увидеть в 1972 году. Правда, это касается серии металлических автомобилей Jet Car, а пластиковый вариант появился в каталоге 1973 года, хотя некоторые источники утверждают, что пластиковые также стали производить в 1972 году. Первое упоминание о пластиковом полицейском Renault Alpine A310 я нашел только в каталоге 1980 года. Раньше появился только металлический вариант. Каталожный номер модели менялся в зависимости от материала, из которого делался этот Renault, и серии автомобиля. В самом начале пластиковый вариант был под номером 176, металлическая серия Jet Car под номером 812. Затем стали появляться другие серии, к которым относилась пластиковая 300, она же пластигам, бюджетная цинковая 700 и более дорогая цинковая алюминия 800 серии Jet Car. В рамках пластиковой 300 серии пластигам могли быть три вида Renault Alpine A310. Под номером 376 выпускался стандартный вариант, под номером 318 выпускался спортивный вариант ралли, а под номером 339 делали полицейский Жандармерия. В рамках удешевленной 700 серии, по всей видимости, этот автомобиль выпускался только в стандартном варианте под номером 712. Когда их прекратили производить, сложно сказать, но пластиковая версия в каталоге 1922 года еще присутствует, а дальше ее нет. То же самое металлическая версия, которая в каталоге 1924 года еще фигурирует, а дальше нет информации. Прототипом для этой модели послужил реальный спортивный автомобиль в кузове купе французского производителя Alpine, который был представлен в автосалоне в Женеве весной 1971 года. Всего было произведено до 1925 года 11 616 экземпляров этой модели. Стоит отметить, что эти автомобили производились вручную. Сначала в автомобиле использовался 4-цилиндровый 1,6-литровый агрегат, за основу которого был взят мотор от модели Renault 16 TX. Он не был достаточно мощным для автомобиля такого класса. В результате его заменили на двигатель Renault V6 объемом 2,6 литров и мощностью 150 лошадиных сил. Мотор обеспечил этому автомобилю максимальную скорость 225 км в час и разгон с места до 96 км в час за 6,4 секунды. Прямым конкурентом Alpine A310 был Porsche 911, имевший такую же заднемоторную компоновку. Новая модель привлекла внимание не только любителей быстрой езды, но и органов правопорядка. Этот Renault использовался подразделениями французской жандармерии, обеспечивающими безопасность на скоростных магистралях. По утверждению очевидцев, оторваться от полицейского Renault Alpine A310 было практически невозможно. В моем сегодняшнем обзоре принимает участие именно такой полицейский автомобиль от фирмы Norif серии Plastigam, который выпускался под каталожным номером 339. Эта модель сделана полностью из пластика, и открывающимися частями у нее являются двери и крышка багажника впереди. Задняя крышка моторного отсека, к сожалению, глухая, и под прозрачным стеклом виден только какой-то выступ. Кроме этого, внутри салона установлены подвижные спинки сидений, а сам салон хоть минимально, но проработан. Есть руль, приборная панель со спидометром и другими приборами, а также ручка переключения скоростей. На лобовом стекле можно увидеть имитацию зеркала и стеклоочистителей. Фары сделаны одной деталью с решеткой радиатора. Спереди и сзади модели есть номерная рамка с выбитым номером 210К27. На крыше автомобиля есть то, что делает его максимально полицейским – мигалка и антенна радиостанции, а по бокам дверей наклейка «Жандармерия». Да и сам синий цвет машины повторяет цвет реального автомобиля французской полиции. Исполнение модели довольно простое, и по ощущениям она очень хрупкая. Особенно страшно за антенну и двери. Антенна так и норовит отломаться, а двери сначала сложно открыть, а потом сложно закрыть. Скорее всего, пружинка механизма открывания не очень качественная. Крышка багажного отсека спереди хоть и открывается, но открытой оставаться не хочет и постоянно захлопывается. То есть только положив машину на бок, можно заставить ее замереть.
Днище модели без какой-либо проработки, и на нем присутствует только название модели, логотип и название компании, масштаб и страна производства. Само днище запаяно, то есть модель не разборная. Колеса на полицейский автомобиль устанавливали стандартные, как и для многих других моделей Норив того времени. Более ранние полицейские модели от поздних отличаются цветом остекления. У более ранних он желтый, а у поздних прозрачный. Каких-то других отличий в пластиковых моделях не просматривается. Если рассматривать стандартный пластиковый вариант Renault Alpine под номером 176, то там отличия более заметны. Ранние варианты имеют немного лучшее литье, другие диски колес, и на днище впереди на площадке присутствует каталожный номер 176. Кроме того, номерной знак спереди и сзади более выразительный за счет подкрашивания цифр серебрянкой. Коробок на этот Renault было несколько разных вариантов, как и у многих других моделей от Норив того периода. Встречались как картонные коробки с окошком и разной типографией, так и обычные блистеры. Всем спасибо за просмотр этого видеообзора. Если вам интересны модели от французского производителя Noriv, то на моем канале вы найдете еще видео по этой тематике. Сейчас на экране у вас должны появиться ссылки с плейлистом и похожим видео. Всем мирного неба и до новых встреч на моем канале.